Какая была первая российская певица, которая полетела в космос? Российская певица, которая... Певица, актриса. Ой, не помню. А это было совершенно недавно. Новости читали? Нет, не читала. Запомним, да? Запомним. В День космонавтики вспоминают первый полет человека в космос, который совершил Юрий Гагарин в 1961 году. Сегодня у прохожих мы узнаем, смогут ли они ответить на несколько интересных вопросов о космосе. Ну что, как говорила легенда, поехали! Правда ли, что первый космонавт, который вышел в открытый космос, был Юрий Гагарин? Нет, были космонавты, которые вышли в открытый космос, но, видимо, не вернулись, там какие-то вопросы были. Поэтому Гагарин — это тот, который полетел и вернулся. Он полетел, но в космос он же открыто не выходил сам. Да. А кто выходил? Наверное, первая высадка на Луну, которая была. Я вам подскажу, это был Алексей Леонов. Да. А, в открытый космос нет. Он в корабле полетел. А в открытый космос, если я не ошибаюсь, вышел Леонов. Нет. А кто? Я не знаю, кто это. Кто-то из советских Это точно. правильно, да. Это не Гагарин, точно. Это был Алексей Леонов. Неправда. А кто? Нил Армстронг. Нет, это был советский космонавт. Но Юрий Гагарин не выходил в открытый космос. Он облетел планету вокруг Земли и приземлился. А кто вышел? О, честно, не подскажу. Это был Алексей Леонов. Буду знать теперь. Нужно ли космонавту при чистке зубов глотать пасту? Предположим, что нет. Нет. Ну, Да, но она у них условно съедобная, поэтому они ее глотают. Как дети. Да. Да. Почему, знаете? Нет, но явно там у них с отходами должны быть проблемы. Да, и вообще в целом их паста, она, условно говоря, даже съедобная. Нет, это неправда. Это правда. Почему? Она, условно говоря, у них съедобная, с отходами там все не очень. Им повезло. Нам не так повезло. Нет, мне почему-то кажется, нет. А на самом деле они ее съедают. Но она, условно говоря, у них даже съедобная. Но вообще это удобно. Вроде как да. Логично. Правильно, да. Правда ли, что люди в космосе не храпят? Правда. А вы как считаете? предположим, что нет. Храп у нас это звук, а там вроде должна быть какая-то псевдоатмосфера. Так что, наверное, не. Ну, храпят, в смысле. В смысле они не храпят? Они не храпят, нет. Вы были правы. Неправда. Вроде как. То есть они храпят. Ну, по идее, да. А на самом деле они не храпят. Вот я вам открою секрет и тайну. Удивительно. В космосе? Наверное, нет. Вот там же другое какое-то тяготение. Там же нет, не прижимается. Ну, в общем, нет. Правильный ответ. Это правильный ответ. Как звали первую женщину из Беларуси, которая полетела в космос? Марина Василевская. А когда она полетела в космос? Неделю назад где-то. 2 недели назад. 3 марта. Да, она там пробыла 14 суток, но уже вернулась, верно. Я не вспомню ее инициалы, но это, ну, типа, это новость была совсем недавно. Да, это было 23 марта. Раз даже с ней на кафедре на связь выходили. Да, вы выходили с ней на связь. Не мы, да, но наш товарищ по учебе выходил. Но она вернулась из космоса? Нет. Как нет, если да? Вот относительно тоже недавно уже вернулась. Очень хочет вернуться в космос, потому что в космосе очень круто, наверное. Зовут ее Марина Василевская. Знаю, что белоруска полетела, но как ее фамилия, я, к сожалению, да. Это Марина Василевская. Марина Василевская. Вот теперь буду знать. Честно говоря, очень много новостей, но я не помню, как ее зовут. Возможно, Ирина? Марина Марина, фамилию не помню. Василевская. Василевская. Когда она взлетела в космос? Боже. Ну, не знаю. 23 марта это было. 23 марта. Но она уже вернулась. Вы в курсе? Да, я знаю, что она вернулась. Вот. Теперь знаю, когда взлетала. Кто предложил гелиоцентрическую систему строения Солнечной системы? Птолемей? Нет. Как звали этого ученого, который первый? Птолемей. Гелиоцентрическая система. Центрическая. Ну, вот это не помню.
Ну, вам простительно, вы назвали, кто первый вышел в космос. Это был Коперник. А, Коперник. Есть, по-моему, датчанин Кеплер, и он предложил свои 3 закона, из которых идет логический вывод, что у нас гелиоцентрическое. А если я скажу, что это был Коперник? То я дурак, знаете, попутал двоих на Коперник. Мне точно нужно извиниться перед физиком. Это был Коперник. Коперник. Буду теперь запомню. Корабль, на котором полетел Юрий Гагарин в космос, назывался «Восток» или «Восход»? Восход. Сейчас будет позор. Но я чисто для математической статистики скажу, что другой вариант. Какой? Ты что назвал? Я сказал восход. Восток. «Восток» — правильный ответ. Восток. Восток. Правильно. Какая российская актриса летала в космос? Юлия Пресильд? Да, верно. А как фильм назывался, может, знаете? А смотрели? Нет. Это было, кстати, тоже относительно недавно. Может, слышали? Ой, не вспомню, Это честно. была Юлия Пересильд, а фильм назывался «Вызов». Может, смотрели или слышали? Ну, слышала, но вот не вспомнила. Вы забуду знать. Это было относительно недавно. Это российский фильм, который Я вышел. знаю, что это фильм, но я не помню актрису. А как фильм назывался? И фильм не помню. Я помню, что она была блондинкой. Да, она была блондинкой. Это... Нет, наверное, нет. Я не вспомню. Это Юлия Пересильд. Ну, визуально вы бы ее узнали, да? Буквально я бы узнал, да, потому что она Не блондинка. узнал бы. Я кино не смотрю. Читайте больше про космос, и вы будете больше знать. А на сегодня у нас все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и ждите следующее видео. Всем пока!